Дети читают стихи. Мышкина Татьяна, Влад Снегирев, война 41-го года. Пропахшие порохом тучи неслись, пролившись свинцом с небосвода. Ни шагу назад, ни пяди земли касается каждого взвода. Но Киев захвачен, в кольце Ленинград. Бои на пороге столицы, бессонные ночи, кровавый закат. Суровый скот не лица. Часы отступления не легки, ведь каждый считал виновен. И только на воле, у кромки реки, был враг наконец остановлен. А дальше сражение и ночью, и днем, за каждую русскую хату. Приказ был на запад, под шквальным огнем, все было по силам солдата. Свобода тому лишь добро верна, кто предан идее свобод народу. Священная шла мировая война, война 41-го года.